Короче, вот такая беда у меня на скутере. Непонятный стук. Клапана я настроил все по ГОСТу. Зазор как положено. Но вот этот стук меня уже одолел. Я и вариатор снимал. Все смотрел там. Думал, пендикс гремит. Его снял. Короче, заводил даже без ремня. Потом без грузиков. Короче, снимал по очереди все части вариатора. Но от шума этого я не избавился. Так, я не понял, в чем прикол. Что за стук. Но это точно не клапана. Что удивительно, когда развиваешь скорость 50 км в час, этот звук исчезает и образовывается полная тишина. Никакого шума. Именно вот с холостых, с низов до 50 км в час разгоняешь, а потом все, пропадает, становится чистота. Я в шоке, не могу разобраться, в чем дело, в чем прикол. Вот такая вот проблема. Что за